Вот это два каштана, додаток к тем шишкам, политикам, которые хотят войны. Они не сильно острые. У меня волонтеры насобирали целых 2 вагона. Это и политикам, и хозяевам Феникса. В додаток того, чего они хотят. Они, ой, колючие чуть-чуть. Как вам мой подарок? Подарки все получают. И доктора, и политики. Все получат. И судьи получат. Особенно Кузьмичев получит. И те, кто подписывал мой приговор росчерком пера. И медичка, которая обслуживала и принимала. И уходила. Татьяна. Сучка крашеная. В задницу получишь вот такую шишку. Додаток к шишке. И тогда вы все поверите в Бога. Моральные уроды. Привет вам. Ждите подарков. Вместе с ветром в зад прилетят. Все получат. Даже недотроги получат.